Давай поговорим негромко у камина о чем-нибудь хорошем. Может быть, о нас, о том, как мучил май, и не пьянили вина, как много обещала близость губ и глаз, что были ни к чему тогда слова и позы, и музыкой казался тот полночный бред, что пахнут до сих пор на книжной полке розы, а слоник на трюмо еще хранит от бед. Давай поговорим спокойно, без надрыва, без пышных фраз и лести, слез и суеты. Сегодня я почти по-прежнему красива, по-прежнему почти любим сегодня ты. В камин подбросим дров, за окнами ненастья, в хрусталь нальем вина и выпьем за весну. И я тебе спою, наверное, о счастье, настроив на любовь неверную струну. Давай поговорим. Пусть это не изменит ни параллельность век, ни бесконечность зим. И пусть от нас с тобой остались только тени сегодня у огня. Давай поговорим.